сбит БПЛА от падения обломков, загорелись взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней, вы это для кого пишете? То есть получается нам Склад ніякої паніки, ні все під контролем. Російська терористична Федерація з цими кроками перетворюється на Північну Корею або навіть гірше, бо скоро без дозволу диктатора там і дихати не можна буде. Про що це я? Та ось про це. Якщо ми начнем підміняти истериками блогерів, ми так армію потеряємо і страну. З блогерами треба закінчувати вже. Тобто, як ви зрозуміли, закривають на Росії вже не тільки Ютуб, а й пельки російським блогерам, які у Телеграмі чи інших соцмережах, які поки ще доступні на РФ, критикують російське воєнно-політичне керівництво. Є речі, які пишуться по-чоловічки, є новостні канали, є якась здрава аналітика. А є істерика, Є істерика, є я звиняє продажа інформації. Є просто слівання ту інформацію, которую є в відділу фотографії, тих ж ударах. Ну навірно, зі то треба боротися. Тож тепер на болотах вирішили боротися з усіма тими, хто не може мовчати. А все через те, що росіяни не змогли приховати потужний удар наших сил оборони по арсеналу у торопці, де за даними ЗМІ, зберігалися 30 тисяч тонн різних видів БК. Серед них до речі, ракети до іскандерів точок у та каби. От, ксюк, Что у нас что творится в городе даже не мать. А -а -а -а. у меня простой вопрос у нас есть ряд людей и у меня вопрос они на кого работают Например, Роман Алехин пишет «По поражению инновационного склада ракет и БК в Торопце Тверской области». И дальше там что-то рассуждает. То есть это человек, который позиционирует себя э, как такой правильный, патриотичный и грамотный... Э, подтверждает то, что было подтверждено израильской журналисткой Собчак, которая непонятно почему работает в России, которая непонятно почему принадлежит э, нарушению российского законодательства, на мой взгляд, здесь осторожны новости. А информация о том, что попало, куда попало, еще и называет объект. Я надеюсь, что это не так. У меня просто вопрос, зачем? Вот эта вся истерика, для кого? Це Соловйов не істерика, це вже реалії російського життя. Це новини, які приховати неможливо, як би ти не намагався. Бо коли добряче прилітає, та ще й твой дом задіває, то тоді чомусь росіяни прокидаються. От е, гражданочка, яка викладає у себя в сетях е, следуючого роду комментарії, вона в тюрму присяде или ніт? Сколько машин едет? Уже уезжает, походу, из города. Из города уезжает, походу. Потому что у нас атомная... Может, в или а, да. у них машина есть. Атомная, да, они, конечно, что нас возьмут. Может быть. Атомная станция есть здесь. То есть это атомная. Пошли к Тюдиле. Пойду я к Тюдиле. Девочки, я все правильно сделал, ну, ладно. Атомная нас машина не спасет. Господи, спасибо. Пожалуйста. Девочки, я все правильно сделал. Нет, ничего неправильно сделала. Ты сняла видео и выложила? Тебе надо в тюрьму посадить, так же как вот этих всех, которые радостно работают как осведомители нацистов, необходимо объяснить ряду блохеров, что они не являются носителями истины в конечной инстанции. За любое фотографии, еще что-то, и распространение информации, наверное, должна быть серьезная ответственность. Это враги, блин. Ключевое слово, враги. Не зміг стримати емоції та злості від яскравої роботи СБУ ГУР та Сил спеціальних операцій України не лише Соловйов та Гурульов. Нову методичку з Кремля отримав і пропагандист Гаспарян. Для чого ви це робите? Просто тому, що ви тому, е що ви У мене от дуже є простий вопрос. Для чего это делается? И думаю, что вопросы по этому поводу есть не только у меня. Сегодняшняя история. Значит, что-то со складом происходит. Назовем это так. Сколько опять видео, которые тут же с восторгом э -э, постят все хуторские помойки. Мне просто интересно, э -э, этот процесс когда-нибудь уже завершится или нет? Можна, хоч кого нибудь за і к товарищу майору. Що та со складом происходит. Коли вже увесь світ знає, що со складом происходит, кремлівські роти все ще бояться це вголос сказати. Та що там пропагандисти? Ось навіть місцевий губернатор на фоні детонації боєприпасів продовжує розповідати, як же добре відпрацювала їхня ПВО. То все обломки. Сегодня в результате э, прилета беспилотных летательных аппаратов э, на территории Российской Федерации отработала система ПВО Министерства Обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты, при падении произошел пожар. Э, сейчас э, занимаемся эвакуацией э, нашего населения. Хм, а что-то за звуки на фоне? Якей салют через вдалу работу ППО, Мабуть, напишите свои версии в комментариях. Били ВСУ по воинской части в Торопецком районе. И в результате падения обломков беспилотника начался пожар, потом детонация. Ну, хоть бы уже не ганьбилися, бо у версию про ламки важко поверить даже профессиональному брехуну Памету Соловьеву. У меня, конечно, извините, но когда я читаю, что сбит БПЛА от падения обломков, загорелись взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней вы это для кого пишете то есть получается нам или склад и можно мне вот назвать фамилию того человека который отвечал за то что мы по-прежнему понимая сейчас что долетают БПЛА там куда угодно мы по-прежнему складируем гигантский размер давай еще одно место еще под открытым воздухом вот я просто хочу посмотреть в лицо этого идиота. Мне просто хочется увидеть его лицо. И чтобы он мне дал объяснение. он скажет, а я что могу? У меня, у, меня, у меня, инструкция, я что, что я? А я ничего, а у меня вот 1952 год, инструкция у меня написана, все должно быть взять, что вот там, там, пам, пам. Ну знайти крайнього то святе діло на Росії, і вони точно його знайдуть. Щоправда, це буде не Путін, який і винен в усьому, що зараз відбувається на Росії. Там, до речі, місцеві задблогери вже згадали про Булгакова. Ні, не про письменника, а про екс-заступника міністра оборони РФ, який зараз заарештований за корупцію. Бо саме він шість років тому відкривав цей арсенал у торопці і заявив, що цей склад має витримати навіть ядерний удар. заявил заместитель министра обороны Дмитрий Булгаков, приехавший на стройплощадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих созданы максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе. На этой административной зоне, зоне мы построили для комплекс, комплекс, так называемый для проживания личного состава. По типу замкнутого цикла, когда военнослужащий, не выходя из казармы, получает все услуги, которые ему необходимы. По питанию, банно-прачечному обслуживанию и занятию спортом, не выходя на улицу. Жилой сектор рассчитан на 200 человек. Военнослужащие начнут обживать светлые и удобные казармы уже сегодня. Всего в западном округе 5 крупных арсеналов. Але так як Булгаков і так вже у в'язниці, щоправда, по іншій справі, то і тут точно знайдуть винного. До речі, можливо, це навіть буде міністр оборони РФ Білоусов. Ну каніше, сьогодні случай Тверської області, вони зря довольно виходящий десь просто вже. Ми всі прекрасно о поїмаємо Ну, деталі розказують ні будь-як. Я думаю. Там должны быть выводы очень должна быть комиссия, она должна разобраться. Сам... То есть, если вот Булгаков в 2018 году ТАСС рассказывал о том, что возводимый по Тверью арсенал ракет отвечает мировым стандартам, это вот сейчас Булгаков за коррупцию арестован. Но... Если бы он не был арестован за коррупцию, ведь его не здесь за это конкретно дело-то арестовывали, а за другое. Вот Действительно ли там он соответствовал мировым стандартам? Сколько средств было выделено, как они были потрачены и как может э, арсенал, который соответствует мировым стандартам защиты, произойти там возгорание, которое приводит вот к такой вот детонации в результате падения обломков? Но ну, здесь э, не нужна какая-то сверхлогика, чтобы уловить, что здесь прямое противоречие вот между заявлениями губернатора, между заявлениями и пресс-службы, да, там, Министерства обороны. И здесь, опять же, хочется вспомнить фразу нового министра обороны Белоусова, что ошибаться можно, врать нельзя. До речи, один из тех самых блогеров, которые хочет прикрыть Соловьев, Гурулев, ну и, мабуть, уже Путин. Бо он рассказывает, что врать населению нельзя. І ні, він не підтримує Україну. Він такий же терорист, як і всі інші окупанти. Просто він просить військово-політичне керівництво РФ говорити росіянам, хоч трішечки правди для тих, хто слід за ситуацією, хто так інакше получит цю інформацію. Но если запретить всем пророссийским каналам это публиковать и об этом говорить, кто-то все равно снимет, отправит своему знакомому, знакомый кому-то отправит еще и пойдет, пойдет это все сначала по личным сообщениям. Потом это попадет в какой-нибудь украинский канал, а дальше во всю мировую прессу. Да, то есть скрыть сейчас в современном мире вот полностью что-то невозможное. Вот опять же возникает у людей потом ассоциация, что вот э, помните, да, этот юмористический номер, да, там, никакой паники нет, да, все под контролем, никакой паники нет. Паника, конечно же, враг, да, но и замалчивание, то есть когда у нас информация противоположная совершенно подается для граждан, с целью, я понимаю, что может быть там где-то думают, что они таким образом наоборот снижают градус паники, но открою вам еще раз очевидную истину, что эта информация до людей в любом случае дойдет, а вот доверие, самое ценное это доверие, оно будет теряться. Ну и после этих слов Соловьева понесло. Вот так, у всех, кто скиглит и снимает видео прилетов, терминово треба у тюрьму. Вот только почему? У россиян же нет войны, по и военные цензуры. еще что изменилось? У нас что-то каждый суслик возомнил себя агрономом. Вот еще пошли эти фразы «Мы говорим правду!» Ну давайте себе представим, что вы будете все время говорить правду. Где находятся наши системы ПВО? Где сосредоточены войска? Куда попал враг? Вы это называете правдой или вы работаете в интересах врага? Притом некоторые из вас со статьями за мошенничество, которые стали хорошо жить только тогда, когда стали объявлять сборы. Правду вы говорите? Есть понятие военной цензуры. И оно должно быть применено. И здесь главный вопрос не то, что вы говорите правду, которую вы можете и не знать. А то, что война Не може вестись в условиях отсутствия туману війни. Це вам любой полководець объяснит. Ну клас. Продовжуйте, продовжуйте цей жабо далі. Сподіваюсь, він призведе до розпаду цієї недоімперії. Ну, давайте ми признаємо, що ми воюємо ні чуть не менше велику отечественну війну. Нічого нового не тільки средства вооруженної борьбы. Сама ідеологія війни она не поменялась. Самі правила війни вони не поменялись. Саме мера відповідальності на війні вони не поменялись. Як на фронті, так і на трудовому фронті, который знаходиться в тылу. Уявляєте, як їх біса те, що не тільки ми реально бачимо всі ці відео і вкотре підтверджуємо нікчемність російської влади. Але ж це бачать і росіяни, які роками слухали казочки про непереможну армію та про те, що ракети чи дрони їх ніколи не дістануть. Бо кожен куточок Росії захищений настільки, що й муха не пролетить. Але виявилося, що пролетить. Ну и, конечно же, самое главное, кадры сегодня поступают из, скажем, оружейного склада, расположенного в районе населенного пункта Торопец. Вооруженные силы Украины нанесли удар. Пока непонятно, чем конкретно наносили. То ли это беспилотники, которые, возможно, залетели со стороны балтийских государств, то ли это уже удар дальнобойной ракеты, авторизацию, разрешение на применение которых Украина все-таки получила от западных спонсоров. Сложно сказать. Зацій, пока Но є кадри взривов, є кадри вторічної дітонації. А от уявіть, які ж кадри будуть, коли українцям передадуть не просто західні ракети, а всього навсього уламки від них. Звісно, я жартую, нам потрібна потужна далекобійна західна зброя, щоб істерики та паніки на Росії було ще більше, а боєприпасів та ракет ще менше. откуда велась эта атака беспилотников. Потому что от границы с Латвией, там, 200 километров, от ближайшей точки, если мы посмотрим с Украины, там, получится 400 километров. Либо военные учения, которые проводятся регулярно в Прибалтике, и сейчас они тоже были, либо это снова, пользуясь протяженностью фронта, долетает беспилотник. И, да, кстати, глава офиса Зеленского Ермак, он сообщил, что вот, посмотрите, демилитаризация России. То есть в очередной раз, и здесь мы опять возвращаемся к ответам и к обещанным еще когда-то, очень-очень давно, почти два года назад, ударом по центрам принятия решений. Звучит уже как некий мем, да, удары по центрам принятия решений. Вся территория России – это мем, бо притягнути сюда еще и страны Балтии, и это говорит тот блогер, который кричит, чтобы рассказали правду. Да, Хоча чому тут дивуватися? У росіян завжди винен хтось, тільки не вони. Вони обговорюють в ефірах головних ток-шоу тільки Україну та ні навісний запад. А те, що відбувається під носом, їх зовсім не турбує. Бо коли ВРФ вибухає та палає так, що із космосу це видно, головні рупори Кремля розповідають ось що. Починаємо з срочних навестій. Ночью территорию России атаковали 54 дрона ВСУ и две ракеты. По данным Минобороны, украинские беспилотники уничтожали сразу в шести российских регионах. Группировка войск «Север» продолжает выбивать украинских боевиков из российского приграничия. Здравствуйте, это место встречи на НТВ, место, где все становится ясно. Я Андрей Норкин, мой коллега Иван Трушкин. Мы работаем в прямом эфире. Мы сегодня начнем, конечно, с ливанских пейджеров, потому что это что-то Бухи на складах там ніяк не коментували, бо про Тверську область говорити заборонено. Навіщо ж росіянам, які потребують допомоги, пояснювати, наприклад, правила евакуації, самі ж справляться? Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. З вами була Анастасія Нріціна. Побачимось.